Всем привет, друзья! Вы на канале Xiaomi Store, и сегодня у меня на обзоре вот такая вот интересная клавиатура от Xiaomi. Она механическая, она довольно интересная, я сейчас о ней подробнее расскажу, собственно, мы сейчас ее посмотрим. Давайте этим и займемся. Упакована она вот в такую белую коробочку, на лицевой стороне только изображена сама клавиатура. Здесь есть какие-то иероглифы, и на обратной стороне всякая спецификация, характеристики и значок, что совместимо с Windows 10. Про Mac, кстати, ничего не сказано. Я думаю, ради интереса стоит подключить клавиатуру именно к нему. Это мы попробуем. Собственно, давайте откроем клавиатуру, посмотрим комплект поставки и будем разбираться с ней самой. В коробке нас встречает инструкция на китайском языке, как мы уже привыкли. Здесь опять же есть довольно понятные иллюстрации. Здесь вот есть комбинации клавиш, которые мы проверим тоже. Отложим ее пока в сторону. Здесь также в коробочке лежит провод в матовом пакете, microUSB и USB. Вот, так что все-таки Xiaomi не всегда поставляет свои гаджеты без провода, ну, здесь просто он необходим для работы. Так как клавиатура проводная, просто она вот таким вот образом подключается. Что, собственно, является плюсом, так как если у клавиатуры обычно перебьется провод проводной, то там нужно будет что-то паять, переделывать, здесь же просто можно заменить на любой другой такой же microUSB провод. Сама клавиатура прикрыта вот таким вот прозрачным чехлом, если можно так назвать, который повторяет очертания каждой клавиши. Собственно, сама клавиатура сделана как в старые добрые времена, большие пухлые кнопочки, она механическая. Сейчас мы ее достанем. Клавиатура, кстати, не легкая, она весит реально почти килограмм, там, если быть точным, 950 грамм. Но механические клавиатуры всегда, в принципе, весят чуть больше своих мембранных собратьев, потому что тут использованы более дорогие материалы, больше материалов. Конкретно эта клавиатура состоит аж из 6 слоев, то есть вот эта основа алюминиевая матовая, которая там покрыта еще как-то антикоррозийной, то есть она защита от царапин и ржавчины, и там еще внутри 5 слоев, то есть и также кнопочки имеют 2 слоя, то есть тут есть прозрачный пластик и сверху белый пластик, и вот этот прозрачный пластик, он как бы прорезан сквозь белый наружу. Еще в клавиатуре есть подсветка, и, соответственно, это способствует тому, что клавиши отлично подсвечиваются, все буковки на ней. К подсветке мы еще вернемся, давайте осмотрим ее в целом. Собственно, клавиатура вот такая маленькая она за счет того, что здесь нет цифрового блока. Тут убрали нумпад, но все остальные кнопочки, собственно, на месте. Классическое расположение кнопок, нету каких-либо функциональных кнопок, типа там прибавить громкость, яркость и так далее. Также, к сожалению, это самый большой минус, который я вижу и знаю, то, что на клавиатуре только английская раскладка. То есть тут вариантов немного. Либо вы отдаете на недешевую процедуру лазерной фрезеровки вот этих буквок русской раскладки, либо можно купить комплектик наклеек для всех клавиш и поочередно будете наклеивать полностью раскладку, собственно, ничего там страшного нет. Ну, либо вы просто мастер печати, и вам не нужно заниматься такой фигней, вы владеете слепой печатью, и, в принципе, вас-то проблем не касается. Так вот, как я сказал, уже задняя часть, этот весь корпус из алюминия. Здесь вверху такой белый слой ABS пластика. Собственно, вход microUSB для провода находится вот здесь. На оборотной стороне клавиатуры находятся подъемные ножки, с помощью которых можно чуть-чуть изменить подъем клавиатуры для удобства, да. И на этих ножках также есть прорезиненные подушечки. И также внизу тоже есть по одной подушечке на угол. Соответственно, для того, чтобы клавиатура не скользила, учитывая, что она весит почти килограмм, то я думаю, об этом можно не беспокоиться. Клавиатура точно не будет скользить и елозить за счет своего веса и, собственно, хороших материалов вот этих нескользящих поверхностей. Что касается технической части, тут тоже все в порядке. Здесь стоят переключатели или так называемые свитчи. Собственно, сам механизм, который способствует нажиманию кнопок и взаимодействию, называется Cherry Red. Это свитчи, которые ставятся обычно на игровые клавиатуры. Они очень высокочувствительные. И заявленный производителем срок службы одной кнопки, цикл нажатий составляет 50 миллионов. 50 миллионов — это очень много, кстати. Ну и, собственно, да, сразу же поговорим о качестве. То, что, во-первых, стоит сразу же отметить то, что это механическая клавиатура. Механические клавиатуры, в принципе, на голову выше по качеству относительно мембранных клавиатур. Тут играет и долговечность, то есть кнопки даже спустя много времени усердной работы или игр за клавиатурой будут отлично нажиматься с такими же усилиями, ничего там не повреждается, да, в отличие от мембранных клавиатур, где вот эта резиночка, силиконовая подушка, она продавливается, и в итоге вы уже просто долбите, стучите своими пальцами изо всех сил по клавишам, чтобы они нажимались, а потом они могут вообще еще и глючить. Вот, кнопочки нажимаются все очень приятно. Опять же, тут ностальгические воспоминания вот этих вот стуков по клавиатуре, которые сейчас не везде услышишь. Сейчас у всех плоские ноутбуки, модные клавиатуры, ничего там практически не щелкает. Преобладают на рынке мембранные клавиатуры, поскольку еще
Они очень дешевые, много есть всяких моделей, ну и, собственно, люди некоторые просто не понимают, зачем им нужна механическая клавиатура. Ну, тут это, конечно, дело вкуса, дело собственных тактильных ощущений. Тут я никого агитировать не буду, что это лучше, чем ваша клавиатура. Я, собственно, сам на мембранной сижу, но просто знаю, для чего люди покупают себе вот такие клавиатуры и что они хотят получить от клавиатуры такой настоящей механической. О дизайне даже тут, в принципе, говорить нечего. Минимализм и, собственно, все. Стандартный набор клавиш и просто белая панель. Никаких элементов дизайна, даже логотип Xiaomi сюда никуда не впихнули. Ну и по форме, собственно, клавиатура представляет собой простейший прямоугольник. Никаких изгибов или каких-то там креативных решений. Ну и в продолжение темы дизайна можно обратить внимание еще на шрифт на клавишах. Он достаточно прикольный и приятно смотрится. Опять же повторюсь, это не просто какой-то лак нанесенный, не краска, буквы сами на клавишах. Это конкретно нижний прозрачный слой выступает поверх вот этого белого прозрачного, собственно, просвечивает. Это как бы такая мелочь, кому-то она может быть даже незаметна, но по факту эта мелочь является довольно крутой штукой в плане производства. То, что это не так просто делается и не так просто на первый взгляд. Ну и такое внимание к деталям, это в принципе приятно, но тут еще выполняет это функциональную роль, так как на просвет будут просвечиваться буковки на клавиатуре. Сейчас мы, собственно, и посмотрим на это. Подключим клавиатуру. Подключим ее давайте для эксперимента к Mac'у как раз, как я и сказал, посмотрим, что будет. На коробочке ни слова не сказано про macOS, написано про Windows, то, что с ним он работать будет, я не сомневаюсь вообще, но давайте попробуем для эксперимента. Ну, собственно, клавиатуру я подключил. Сразу же загорелась подсветка. Этого не видно из-за яркого света на камере, но я потом поменяю настройки, поменяю свет и поснимаю, как она светится. И, собственно, вернемся еще к разговору о подсветке. Ну, вот у меня ноутбук включился, и я сразу же вижу, что кнопки нажимаются. Я уже могу ввести пароль и залогиниться. Или не могу, потому что нет русской раскладки. Ну, да ладно, это решаем. Вот у меня тут ноутбук, я с помощью него залогинюсь. Ну, собственно, клавиатура работает, несмотря на то, что на коробке не было никакого значка, что клавиатура может работать с компьютерами на macOS. Однако все работает исправно и означает, что вы без проблем можете пользоваться этой клавиатурой, если у вас Mac. Правда, единственное, что я заметил, это то, что вот эта кнопочка, собственно, весь этот раздел, да, вот таких кнопок нет на Mac, таких как End, Del, Page Down и так далее. Собственно, этот блок — это Windows-овская фишка. И, собственно, вот эта кнопочка Scroll Lock, которая есть у Windows, в Mac ее нет. Здесь она убавляет яркость монитора, а кнопка рядом прибавляет яркость монитора. Может, все-таки это и правильно, может, они все-таки и не написав о том, что работает клавиатура с Mac'ом, все-таки сделали какую-то поддержку, оптимизацию, и за счет того, что на Mac'е эти кнопки не используются, тут им дали функционал прибавления и убавления яркости. В принципе, я думаю, это логично. В остальном у меня никаких вопросов не возникает. Давайте теперь поговорим о подсветке, посмотрим на нее. Светится все достаточно приятно, приятная световая температура, все клавиши просвечиваются, все, вернее, буковки на них. То, про что я и говорил, про вот эту технологию, то, что прозрачный пластик поверх непрозрачного, это, собственно, работает как нужно, и в темноте это очень спасает. По сочетанию клавиш FN и вверх или вниз можно менять яркость подсветки. Здесь 6 так называемых режимов. Первый — это без подсветки, и, соответственно, дальше по нарастающей яркость увеличивается. То есть вот он, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Вот. Собственно, эта комбинация нарисована в инструкции. Также там проиллюстрирована другая комбинация. Это сочетание клавиш Win и FN. При нажатии этой комбинации загорается кнопочка Win оранжевым цветом и подсвечивается. И по нажатию на кнопочку Caps Lock она тоже подсвечивается. И как я понял также из инструкции, что при нажатии кнопки Scroll Lock она также будет подсвечиваться, но это на Windows. В Mac, я, как уже сказал, этой кнопки и функционала у нее нету. В принципе, это достаточно тоже прикольно выглядит, этот оранжевый свет. И с подсветкой Caps Lock это тоже шикарно и очень удобно. Собственно, такое решение заменило то, что в привычных стандартных клавиатурах под Windows есть вот эти вот 3 лампочки под 3 кнопки, там, ну, Lock, Caps Lock и так далее. Также к разговору о подсветке, вот так вот вращая в руках, я вижу то, что там находится под клавишами, и, собственно, я вижу, что под каждой клавишей, как я понимаю, есть свой индивидуальный диод, то есть каждая клавиша индивидуально подсвечена. Ну что ж, я думаю, уже можно подводить какие-то итоги, я и так уже слишком увлекся разговорами о клавиатурах, и, собственно, с этой клавиатурой мы довольно хорошо познакомились. В общем,
Клавиатура это не для всех, клавиатура это конкретно для тех, кому нужна такая клавиатура. То есть нет смысла ее сравнивать с мембранами и так далее. То есть эту клавиатуру возьмет, скорее всего, человек, которому очень принципиально тактильное ощущение и удобство во время печати, там, ну, может быть, или игр. Но насчет того, что ее кто-то будет покупать и выбирать себе в качестве игровой, я сильно сомневаюсь, так как на рынке куча игровых клавиатур, но они, собственно, выглядят по-другому, да, более агрессивно, с дополнительными кнопками, а это немножечко другой сегмент рынка, да, это классическая механическая клавиатура, но без всяких вот выкрутасов, то есть и таких, кстати, на рынке достаточно мало. В основном все механические дорогие клавиатуры это игровые, огромные, с дополнительными блоками там клавиш, какими-то экранчиками и так далее. Собственно, знающий человек, который хочет себе эту клавиатуру, потому что знает, что она ему может дать, он, я думаю, получит все удовольствие, которое ожидал от нее получить. Так как тут качество исполнения на высоте, вся техническая начинка тоже довольно крутая. Но, возможно, кто-то скажет, что это вообще за примитивные технологии, да, почему клавиатура не может быть беспроводной. Да, это может быть для кого-то минус, но это точно не минус для тех, кто берет эту клавиатуру для того, что он хочет получить от механической клавиатуры, да. Тут речь именно идет об отклике, и, как правило, все механические дорогие клавиатуры, они проводные. То есть пока что скорость и время отклика на клавиатурах беспроводных никак не сравнимо с скоростью этого же проводных клавиатурах. Соответственно, человек, который выбирает себе механическую клавиатуру, на это вообще не смотрит. Он знает, что правильно настоящая большая механическая клавиатура должна быть проводной. Вот. Ну что ж, можете писать в комментариях, что вообще думаете о механических клавиатурах и об этой в частности. Доводилось ли вам пользоваться ими и какой конкретно пользуетесь. А на этом, я думаю, мой обзор можно закончить. Спасибо всем за просмотр. Не забывайте подписываться на канал. Всем пока.